То, Челест Владислав Юрьевич. На основании чего требуйте документы? У вас есть блока, И, что она встала? Автомобиль стоит, машина Автомобиль стоит. Автомобиль стоит. Я не Дока, стала, я такие? Так. Так. Я не зупинилась, я приостановилась. На основанні статті, тобто ви вважаєте, що дана громадянка виновна в роздійснення з даного правопорушення, так? На основанні статті 268. Адміністративного кодексу України я вас прошу, а її з доказами її правопорушення. Те, що ви не маєте технічної можливості, цю громадянку не стосується. Є права і свободи громадян. Ага, на основанні, основанні... подажіть, ага. на основанні статті 18.2, з України Україні поліцію ви об'язані соблюдати права і об'язаності граждан. Права громадян. Власне перед знанням, як ми бачили, це обід підійшли, зупинився знаком. Україна правовоєгосударство верховенство права. 62 стаття Конституції особа невинна, доки її вона не доказана законом у становленому порядку. Закон передбачає, що ви предоставите громадянки в случаї здійснення неї адміністративного правопорушення її докази отримують законним шляхом. Законним шляхом.

Почему жетон находился не на открытом месте? На открытом месте. Я хочу, чтобы вы предоставили громадянке, здесь нывшей административного правопорушения доказа. Повторю вам. Уст... Да, не вам. Не Значит, не в Украине, номера. в Украине действует верховенство права. Она имеет право в письменной или устной форме Користуючись 268 статьей административного кодекса, попросить вас рассмотреть дело не тут, а там, где и удобно, на основании статьи 271 административного права. В случае с рома... да. Я не буду вас слушать, потому что вы поступаете не в рамках закона. И вы... Прежде чем сказать «а», секундочку, прежде чем сказать «а», я отвечаю вашему товарищу, потому что он обвинил уже меня. Здесь действии Он сказал «а вы в рамках закона зупиняйтесь?» Я вам объясняю, что я не находился за рулем данного автомобиля, а подошел еще лучше. Тогда зачем вы спрашиваете меня в рамках закона «я останавливаюсь»? Я не знаю. То думайте, то, что вы говорите думаете, то, то что вы говорите. Она. Говорит. она а то есть вы хотите, следует. сказать, она в рамках ли закона остановилась. Доказы да. в том, что она остановилась и была, и перебывала за рулем, есть знакомки? Мы когда подошли, она сама заявила, что она только что подъехала и перебывает без документов. За... Вот по этой причине давайте рассмотрим административное это дело не тут, не здесь, а в користующей. 286 статьей рабодяным требует отказать вы не имеете права. Потому что вы не предоставляете доказательства вины гражданина, а она хочет их увидеть. Поэтому давайте рассмотрим дело там, где вам удобно. Выносите протокол, мы придем. Это нарушение прав и свобод. Я сейчас вызываю работников милиции и говорю о том, что вы нарушаете статью 18.2 закона Украины про полицию. Я вызову еще раз, потому что в ваших действиях имеется состав преступления. Вы нарушаете Конституцию Украины и права гражданина. Понимаете, да? Потому что в Украине действует верховенство права ваша жінка зупинилася під знаком 334, здійснила зупинку. Докази, пожалуйста, предоставьте. Вот вы говорите, Доказы что... Докази є. Послухайте мене. Предоставьте стаття 200. Меня до конца. Я не буду слухати, потому что вы от меня требуете то, что законодавство не предбачает. Послухайте мене, будь ласка, до кінця. Кто вас повноважив порушувати статтю 19 Конституции Шановы, Украины? Вы можете послухать? Вы можете выслушать? Вашої дружини не було при собі відповідних документів. І що? А саме посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію і страховий поліс. Докажіть, це. у нас є це зі. Є відеофіксація. Відеофіксація здійснювалася із самої зупинки вашої дружини під знак. Докажіть відеофіксацію. Ще раз вам повторюю, не маємо технічної можливості. Тобто ви вже розглянули справу, не ознайомили громадянина з його правонарушенням, винесли постанову, нарушивши 200, 286. То може на місці. Супереч, Конституції України? То есть ви злочин? Ви видите право оскаржете. Яким чином? То есть ви спочатку насерете через... мне на голову, а я потім в суде її оскаржу. Ее явное правопорушение. Ну и что? Отсутствует верховенство права. Ознакомьтесь с этим правонарушением. Я вам еще раз повторю, ей явное правопорушение. Сейчас а что вы ведете так себя агрессивно? Я не понимаю. Что вы ведете вы, себя агрессивно? Э, не соблюдайте культуру и так. Я вам покажу, что документы есть. Давай. Я сейчас на камеру покажу. Что документы Давай. есть. Давайте, есть. Давайте, давайте, да. Не имеете права. Моя Я сейчас вызову права. милицию. Давайте. Вызывай. Моя. Бери второй телефон, вызывай милицию. Я Нарушаются пытаюсь. мои права. Такое понятие как милиция уже не мая Вот. Я не хочу вам отвечать на этот вопрос, користуюсь 63-й статьей Конституции Украины. У нас верховенство право действовать, нет? <связь> Сюда. Что надо делать? Слезть на оперативную группу. Вот. Это не техпаспорт. паспорт. Это свидетельство. Так не говорите на документ, потому что вы в суде скажете, что я показал тех паспорт. Это две разные вещи. Вы какой-то квалифицированный сотрудник. Вы пришли переаттестацию какую-то. Вы сюда пришли свариться? Не надо ну мне указывать, что я сюда пришел. Я гражданин, я не гастробайтер в этой стране. Я гражданин. Я вам это докажу. Это вы себя ведите, видповидно. Відповідно, в, ответственность. в ответственность 18 статье закона Украины про полицию. Даже если я веду себя неадекватно, это не значит, что вы себя должны вести неадекватно. Я вижу. Нарушайте права и свободу гражданина. Что мне надо делать? Вызывать милицию. 102? Да. Что мне надо им сказать? что приехала следственная оперативная группа. Да. Алло. Давай я права. Давай, мы не... Не Давай я покажу больше права. Хм. Руки только не давай, будет это жуток еще Что мне надо еще? Давай. ваша фамилия так как моя фамилия вас не интересует ну, вот. я не вашу фамилию китай так вы четко спрашиваете кого вы спрашиваете они перечитывают документы как тысяч шестьдесят пять можно было... Вы еще хуже милиции. Понимаете, до чего дошло? Натуральное полицейское государство. Вы не соблюдаете ни прав, ни свобод гражданина. Вам все равно. Экономическая ситуация в стране. А как вы хотите, чтобы она ознакомила вас? Подарила Я вам? Даш, мне надо вызвать милицию. Да. Что ты перестала снимать? Это мое дело. Вы милиция, только пишете свою иллюстрацию. Вы полюция. Что вы рассказываете? Каждый пятый да. из вас это мусор, бывший. Не виражайтесь, будь ласка, це все знімається на відео. Це моє судження. Я, я маю право зустрі. на судження. Здравствуйте. Скажіть, хто ви? Представтеся, будь ласка. Надайте, будь ласка, документи, документи, щоб я їх бачив. Ви ще не сказали Почитали. представитися, я вже представився. Ви повторяєте. Документи, будь ласка, покажіть. Наташ, э, відео знімі. Я не можу бачити, що в місці. Ючак Ігор Сергійович. Значить, ситуація Сергій. вслідуща, Ігор Сергійович. Ваші Порушують права і свободу громадян. Теревенець. По этому поводу я вам скажу на рахунок чого Я хочу, коротше, закону України Протидію корупції дійсно, закону України. На основании статті 36-ї.